15 министерств, 4 комитета, 9 агентств, 11 госслужб, а также 6 управляющих фондов и инспекций, всего более 28 тысяч государственных и муниципальных служащих, огромная армия чиновников, а результата, как прекрасно знают все кыргызстанцы, нет. Нужно ли нам такое количество госслужащих, если они не выполняют главного, не предоставляют качественных услуг населению? О сокращении количества министерств и ведомств до эффективного минимума и оптимизации госуслуг в интересах бизнеса и простых граждан в бытность исполняющего обязанности президента говорил Садыр Джапаров. Новое время требует также новых подходов в системе государственного управления. Современные технологии позволяют упразднить огромную армию чиновников и бюрократов. Все ненужные государственные структуры будут упразднены уже в самое ближайшее время. Оптимизацию мы начнем с аппарата президента и правительства. Громоздкая бюрократическая структура забирает огромную часть бюджета и создает больше проблем, нежели помогает гражданам и бизнесу. Эксперты уверены, решить вопрос можно путем внедрения государственно-частного партнерства. Здесь и конкуренция, и ответственность, и прозрачная отчетность. Совет дорында бирдагы частный мектеп жок болчу. В советское время не было частных школ, частных больниц, частных ресторанов. Все было государственным. А сейчас есть. Разве стало хуже? Наоборот, появилась конкуренция и повысилось качество. Сейчас государство взяло на себя и госуправление, и оказание услуг. От перемены мест слагаемых сумма не меняется. Произвольная ротация кадров, попытки менять их местами, смена откровенно слабых специалистов на еще больших непрофессионалов результата не дает. Можно бесконечно переименовывать, переформировать, но если кадры будут оставаться непрофессиональными, ничего кардинально не изменится. Я спрашивал у бывших членов правительства, бывшего премьер-министра, как вы вообще отбираете, например, в каком-то районе освободилось место замарки. Как вы вообще подбираете? Нету системы. Там губернатор кого-то предлагает, депутаты кого-то предлагают. Кадры в госуправлении должны подбираться по принципу профессионализма и этики, а не по партийным спискам или по принципу личной преданности. Иначе любые прогрессивные идеи будут либо искажены, либо не приниматься вовсе. Люстрация – это не охота на ведьм, не преследование и не сведение счетов. Очищение через обновление. Чиновники с запятнанной репутацией должны быть уволены. В моем понятии люстрация тех людей, были ли они замешаны в каких-то коррупционных преступлениях или нет. Это единственное, что в моем понятии. А то, что он раньше работал при Акаевых или при Бакиевых, это я считаю, что смотреть на это не надо. Любой профессионал, он при любой власти, если он хорошо работал, никаких вопросов. Но если он был где-то замечен, то я считаю, что иллюстрация именно в этом плане. Пожалуйста. По мнению аналитиков, действенным механизмом при проведении люстрации станет карьерный резерв кадров, который начала формировать госкадровая служба. В него войдут те, кто ранее входил в национальный резерв кадров, а также опытные и квалифицированные руководители и специалисты. Но особое внимание при отборе будет уделено молодому поколению.